Отменен на неопределенный срок, дополнительно будет сообщено. Но приняли бы меры, может быть, еще были бы люди, которые сюда пришли, но, к сожалению, вот эти листовки может, сыграли какую-то роль. Распространяли их работники завода. Нужно подумать, товарищи, если они предпринимают такие меры перед каждым нашим митингам Кроме этого, в массовой информации печатают статьи хвалебные, Ничего плохого Распространяются листовки о митингах Об этом заводе Где-то здесь в народе есть это листовка Которую возле АТП давали Значит они чего-то боятся И поверьте Что митинги нужно проводить До тех пор пока они будут проводиться Вы будете выходить на них На эти митинги Выражать свою мудрость и администрация завода будет которые просят прекратить по ходатайству иску прокурору города Макеево. Есть иск, иск в Киевском окружном административном суде в городе Киеве, где рассматривается апелляция нашего прокурора города Макеево, чтобы оспорить то решение, которое принял Киевский окружной административный суд, отказав в иске прокурору по признании их недекларации. Есть еще касационная станция, даже если опеляцию куда-то энергокапиталу как-то проплатить и выехать, мы все прекрасно понимаем, что средства нужно...